Почему не стоит делать дешевый инвесторский ремонт? Прежде всего потому, что он очень быстро придет в негодность. Пройдет каких-то 2-3 года, вам придется заново делать ремонт. Это новые вложения. А с учетом того, что цены на ремонт растут, вы сразу же проиграете. Это во-первых. Во-вторых, чтобы сделать ремонт в апартаменте, вам придется демонтировать всю кухню, вам придется демонтировать шкафы, вынести диван. Вопрос, а куда вы это вынесете? Поэтому рекомендую вам делать сразу нормальный, качественный антивандальный ремонт, который прослужит вам долгие-долгие годы.